Обратите внимание на храповый силовой секатор «Красная звезда 4234». Он способен резать как сухие, так и влажные ветки, что очень удобно для весенней и осенней подрезки сада. Для начала обратите внимание, как легко он открывается. Чтобы открыть замок, достаточно просто чуть-чуть сжать ручку верхнюю и нижнюю. Вот таким образом. Секатор открыт. Чтобы разрезать веточку, вот я вам ее показываю. Эта веточка примерно 2 см в диаметре. Мы вставляем эту веточку в секатор и делаем поступательно обратное движение храповиком. Раз, два, три, 4. На четвертом движении получается очень ровный, чистенький срез. Тонкая отрезан кусочек веточки. Отличный срез, прекрасный. После чего мы можем резать даже мелкие веточки столь же эффективно, как и более толстые. Вот таким образом. Раз, два. Таким образом, этот секатор как бы два секатора в одном. И для тонких веток, и для толстых веток. Закрываем его точно так же просто, как и открывали. Чуть поднимаем замочек. Прошу любить и жаловать. Отличная вещь. Спасибо.